Доброго дня. Доброго, дня. Доброго дня! Ну що я як улов? А, є. Сітки є? А, є. О, тут є? Не, тут де, де, де. Нема сіток? Не, може там давати. 6 жовтня 2024 року поступив на сигнал, що в село Вербки, де, на річці Самарі, де був замороток в якомусь році. Значит, людина э, обнаружила э, в том краю А да, в сторону очистных, что в сторону да. Тарзанки туда, Значит, в сторону Панской пристани пошло сейчас сужение. Сейчас будем плыть э, и вытягивать сетки. Да, результат покажем. Да. Ну, смотрите, 9 часа, он карась, 9 часа, вот ось сетка стоит, вот так вот. Он, людина, стоит, уже пошла. Вон. Ну, люди, ну, люди. Повно полно рыбаков. Все кидают спиннинги, или... и никто спиннингом не зачепился. Как да. а уже не Все. Судачок, смотри, какой красавец. Смотри, судачок красавец. Липи? Конечно, конечно. Уже готовый, уже готовый, да? готовый да? Белый. Вот вот рот уже... не дышит сейчас. Хотя ртом еще зевает. А ну жабры посмотри, по-моему, он уже задубел. А ну жабры посмотри. так. Дергается еще, Паш, дергается. Уже, наверное, а то не дергается, а то, наверное, просто... это. Дергается. Дергается. дергается, дергается Ну жабры красные. Крас, что конечно. Красные, конечно. Да, да он свежий, свежий. Ну, ну, выкидай тогда, выпускай, дубить. пускай это самое. Грамм на 400, да? Да, да, да. Грамм на 400, 400 да. Хорошо, да. вот одну уже выпустил, и вот все друга уже пришла. Тебе ножик дать, да, дай, Джек? Да, Паш, давай. Так, тримай. Смотри, плотва. Карась в одной связке. Со щукой. Со своим понедельником. Это хорошее, ему полтора, наверное, два. Да, я думаю, до двух, наверное. Хорошо. Та була скільки? примерно? полтора да? Ну, а кажуть, щуки нема на Самарі. Дивіться, із скільки ми проїхали. Раз, два. Раз, два, три там був. Там 4, 5. І оту стояв. Шість людей було. Шість людей і там сьомий. От э, самий такий э, один позвонив. Із сіми людей тільки один позвонив. далеко не далеко, но тоже, как на, их же ж видно сверху, ты ж бачишь, ты же побачил сверху, каже, поплавки сверху торчат. Ой, Жек выкинул, она опять туда в сетку. Да ты что, та самая? Не знаю, да, чи нет. Она другая, Похоже, та самая, наверное, пришла. пошла. Будет кому -то. кайф. Так, все, Идем Дивися, сдалека. Какие поплавки стоят, дивиться. Это просто жесть. Нашим хлопцам как раз на нуль Гарна сетка. Дивись, что надо такие. Такие поплавки дать. А, тогда куча вот лежит, паш, не поставлена, те начали только что сниматься, бо мокрая, еще и не длина. Паш, так ниточная, друг. Ой, вообще, ребятам Мелкой на FPV вообще красота, да, красота, красота против пивишек, красота. Красота, красота. Все, Жек, нам уже другую, на, на, другую, она будет приехать сразу высушить и ребятам. Да. Хочу сказати, э, ребята з нуля дуже просять сіток. У кого може є, там, негодні, там, може хто помер, дідусь чи хто, який браконьерний раніше. Э, дуже велике прохання э, до нас э, в організацію здавати, Ми можемо вам відчет здати, обмойте, дзвонити, сказати, що в мене є, э, військові до вас особисто приїдуть. заберут. Тому дуже потребую сетки. Покровский, Покровский напрямок дуже потребую сетки. Та и Запорожский напрямок Паширы. тоже. Каши крышели. Да, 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 Шеница да, да. Вы ее, чтобы она не воняла. Конечно, конечно. Да. Рыбу Это старый какой-то браконьер, видно, дед, наверное. Да, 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 да. Так, все снимаем и идем дальше. Так, ну что, нашли третью ситку. Ну такой милый, блин, вообще что. Ну, Такие кушатые, сразу выпускаем, чтобы их все уходит. Джин пошла прям по национальному. Красиво. Ну, на крутой улице я Так, а вот в сеточке один корабчук. Показанчик, да. Усики у него тут да, да. И... все, вытягиваем. А то не краснуха, нет? А то по бокам. Да непонятно. И от сетки травма, может быть. Травма от сетки. Непонятно, Паша. Надо присмотреться по вот. Почему ну, что-то такое, когда как, какие-то как болячки. Л вот. Легкая он под жаброй, ну, вот болячка, тоже да. Да, краснуха есть немножко. Такое что-то непонятно краснуха немножко есть. Мы радует, то, что карпик, то, что мы запускали, то года с месте, не летится. Вот, и вот, и вот. Так, все. так, только выключил, еще один попался. Ну да, это другой уже. Другой нету Тут Краснухи нету, болячек нет. Да, это другой, такой самый. Да, и этот более прогонистый, видишь, немножко Нет, как Тут бы. тоже сазан Паша. Да? Да, тоже сазанчик. Все, отлично. Ну, да, дают реплод, получается. Да. Эти, что мы те годы запускали, коробку не Слава Богу. Вот только выключил, блин, буквально там через пару метров. Еще один, Паш. Еще один сазанчик, да? Да, ты просто снимаешь? Да, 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 я не убрал еще. Ха, еще один, ты представляешь? Это чуть крупнее похоже. Ну, mm -hmm. одного нереста. Этого года нереста. Да, видать, нереста. этого года нереста. Этого года нереста. Шикарно, шикарно. Прижали коленека и других негодяев, этих вербских электроудочников. Сеточников подпрыжали. И то, что это самое, все-таки мы добились... Что очистные перестали скидать. Да, да, да. И речка стала восстанавливаться. Река стала восстанавливаться. О, красавчик. Да. Может не выключать, может еще буду. Все, Сейчас возможно. мы далеко, далеко отплыли. Да, Мне кажется, это окончание, наверное. Вроде. Все, да, да? да. вот груз. груз. Все. Да. все. Так, ну что, закончили мы рейд по выклику. Значит, шумы два мешка ну, полтора мешка ну, вот сеток. Один да, вот один подщепонный. Да, это там две сетки. И одна, тут вот это одна, что? Капроновая. Капроновая, там, с да. С поплавками, что мы думали, что издалека что-то утки. Такие поплавки, что, блин. Я не знаю, их за километр, наверное, видно было. И никто не бачил, никто ничего. Нет, советские ну, ты якось, блин. Советских еще времен видно. Да. Это добро, что люди еще телефонуют, да, Жек? Конечно. Спасибо рыбакам. Да, спасибо рыбакам. Наверное, не байдужим, что... Дзвонять. Ну, дивіться, вот там не видно, мабуть. Вон раз, два, три рибака. Це нові вже поприходили. Ну, все рівно багато людей і тільки один подзвонив. Тільки один. Не, ну, не шкода. Так. Да. Слава Богу, що позвонив. Да, що є порядні люди. Ну, таке. Все на сьогодні, так? Да? Поки да. що. Так, ну що, ось ми переїхали, ми були там за поворотом аж. Ось ми переїхали сюди. Тут Стоит. тут беседка у них ага, вот смотрите сразу ятер колышек торчало, посмотрим колышек вот так с ну, люди думают, что если тут живут, то можно тут хозяйнувать на воде, то они же думают, как, что это все их ага. вот этот чебан, вот этот резиновый, он надутый пеноп

Так, да, поехали, дали. Так, ну что, другой ядер. Ну я думаю, не заброшенная, просто його постоянно труса и не вытягивает. В дырках, вот, смотри, и, и выкинуть да? Давай на берег я выкину. И так наверное сразу посередину его вытягивать он огромный брат. давай сразу в Я... середину вытягивать ничего себе Чуешь? и сразу так, начнем наверное паше а где он это середину это середину взяли да? да давай вот... наверное все начало жак Можешь дать? Да, давай, чикни, чикни. Сейчас это вот чикнем, заразу он будет контент классный. Хорошо. Браконьеры будут радоваться, там ты шо, блин. Забухают и сопьются. 来来来来来 просто жесть. Все, да, Жек? Да. Все, да. дальше. Поехали. Очередной. Я не знаю, сколько их уже. Это уже четвертый, да, может да, быть? Я на четвертый. Так, сейчас я... Ножика. А ну. Давай, О, Есть. Вася, бачь, ты палка. Левские браконьеры. а да. Для них закон не писан. Хозяева. Ну, здесь еще одна была тычка. Ну, тычки есть, еще одна, будем проверять. снимали, по-моему. Да, где-то вот тут. Вот она, вот она, Жека, Жека, да, Жека, да, ну. Вижу, вижу. ну, а ну что же да, давай, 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 давай. Опа, возьмем Здоровенный, Паш, еще один. Давай. Дырбай. Давай, давай, давай. Еще один. Ну, это заброшенный. Давай, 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 давай. Давай, так, это сейчас я режу, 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 Давай. Блин, очень мой, что снимать? Здоровый. У кольцо даже перегнило, смотреть. А. -а, -а. Заброшенное, сколько стоит? Не Ну, то то, что нам и звоне указал, что он кажется, вон и что-то про

Да, а це мы так в Так. Вон еще, мабуть, тычка. Оно. Беля лодки біле зелено есть. Сейчас мы туди пройдем. вот еще один. А вот еще один. И что то выключается? Телефон это самое. Пальцами неудобно и работать, и снимать неудобно. Женька, ну подожди, мы об этом... не зацепились, так, ну, ну, зацепились они. Э? Наверное, лодкой мы уже на него и понял. Это, наверное, уже, это, на лодку, я же говорю, лодкой на... На тычку, на тычку да, да, наехали. От, вот, а ну-ка вот так вот, если... А вот он, Нашел, да? Так. Есть. Так. И вот все, сразу же... Возле тебя вот тут должна быть еще пока вторая тычка. Пока не вижу, пошли. А ну-ка, чуешь? А ну давай Или подгребем. Может, она. Ну это вторая. Одна возле тебя, одна. Нашел, да? Да вот бачу, Жек, давай начнем с этой. Шел под нами уже. Давай с этой начинай. Чешь? Жек, вот все справа. Ну, давай. Где она? Мы на нее сели, наверное. Наверное. Ну, сейчас я... Что-то не видно, мы ее... Ага, вот она. Пошли еще одна. Опа. Я уже важко снимать, я это самое... Жек, ну вот так разрежь ее и выйди. Все, давай нужик сюда, чтобы ну, чтоб он не, не мешал, вот, а сейчас не добуду. Да. Так тут где терем уже. Тут. Ну а що, бачите, за війни роботи у нас зараз дуже багато хлопцям квадрики роблю, мотоцикли роблю Дуже важко зараз їздити на рейди. А ну вже де? Вийшли, вийшли, пошли там рядом они две стояли, тисячі патриоти. А, вон, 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 вон. Сейчас это самое. Та зацепилась. Так, сейчас. Так, что, очередной ятер. тут уже скоро в лодке стоять не как будет. его нахер. Так, все. так ну что, уже выехали. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять этерей Да, десять этерей Речка Самара. Силу Вербка. Красавцы, ребята. Красавцы, что сказать? Да, это це... В Вирпах людей немає, блин, ни войны, ничего. Они, блин, как крали так и як Как без хозяйства все делается, так и. Так, ну все. И добрые сетки, и потеря. Сегодня попрацювали добре, да, Жик? Да, дякуємо тому, кто у нас подав сигнал на безчинство. Мешок сетей, мешок. 10 детей. Да. Это на коротком ногу. сколько? Километра два штука. Да. Наработили. да. Километра два. Да. Как завжди Сереге за донаты на рейды. Да. Подяка велика. Серега. Все можна сказати результаты тво... двоих донатов, да. да. Твої гроші, наші руки, наводимо в порядок. Серед, велике тебе дякую. Слава Украине, слава героям. и вам, хлопці, захисникам тоже. Бог тебе, Серег, хранить, да. на всех путях твоїх, твою сім'ю. І вас дасть тебе милостю, благословенням, щедротами за твою жертвенность. Всем дякую. Там еще одна людина появилась у нас. Теж дала грошей. Тож дякуємо. Порядок, Якщо хтось думає, що ми забросили це діло, ні, порядок йде, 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 тільки ж хлопці, дзвоніть, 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 дзвоніть. На що сподіваються люди? от Я не розумію, чесно, говоря, карасики, щучки, там платвічка, ну сума, ну страшенна, Так, да, Так, ви має? піймали, ну, то уголовка була. Ну, що, Ну З голоду вмирають, або голодовка в нас країні, в Ну, їди, по-моєму, я думаю, з достав. Якщо кому -то... нема що їсти, Позвонить мне, я свяжу с волонтерами, привезут вам поесть. Если вам нема що їсти, если вы пенсионеры, вам нема що їсти. Зв'яжіться. я привезу, я привезу, особисто привезу. Все в молитвенных домах, Паш, то что ты от себя можешь привезти. В молитвенных домах сейчас вот на силикат на молитвенный дом сейчас істочник точки называется. Раздают. раздают код сегодня воскресенье, сегодня как раз там будут раздавать. Да. Вас... Нема что есть, приедете По другим туде... церквям, по молитвенных домах именно раздают. С других регионов везут, кто в нужде, помогают. Волонтеры там. Наборы огромные да. дают. Вещи там можно выбирать, обувь. Там, Тому комментарии, что здесь... людям ничего есть, это комментарии и я думаю, что это бедло какая то Если этот ядерщик умирает с голоду на силикатном, церковь там есть, где силикатные заводы, думаю, все знают. Да? В Павлограде, да. Я 40 лет, с правой стороны. Приезжайте, и вас там нагодуют. И все. оденут, и обуют. Да. Вот и все. Так все на сегодня.